Всем здорово! И сегодняшнее видео будет посвящено тому, как я прошлое воскресенье, это 26 марта, делал супер бомбу, короче. Да, ну вы, думаю, слышали про бомбу крот и шарики фольги. Так вот, так как и известно, что крот это щелочь, я подумал, что можно любую щелочь использовать, и сделал свою щелочь. Я взял соду, положил ее на сковородку и жарил. Долго жарил. Да. Вот, короче, потом развел воду и стал кидать фольговые шарики туда. Вот. Ну и, короче, вот смотрите, что дальше будет. Вот мы уже, короче, вот фольга. Но, к сожалению, шоколадки у меня не было, поэтому я взял всякие там сигарет, там от прочего. Бумагу сжег, и вот получилось вот шарики вот такие вот скатал. Вот уже готовый раствор. Пожаренный на сковороде соды и воды. Вот он. Что видно. Вот так вот. Короче, мы сейчас все это будем смешивать. Так. Открываем окно. Мало ли чего. Так, секундочку. Так, вот мы пересыпали в пробочку, вот, пофиг, пробочку. И вот сейчас мы будем засыпать. Неудобно. Так, вот сейчас будем засыпать. Походу ничего не происходит. Да. Ничего не происходит. Короче, эта бутылка где-то час-полтора постояла и нифига не произошло. Вот так, к сожалению. Походу, когда смешивают фольгу с кротом, то там не только щелочь, там, видимо, что-то еще присутствует. Ну, не знаю, потому что щелочь реально получилась. Потому что я там тупанул немного, она попала мне на руку, я вот так вот сделал, и попала мне на губы. И прям губы щипало, жгло, просто ужас. Ну, вот. И когда я проверял, ну, короче, блин, реально щелочь была. Но, правда, у меня не было фенолфталина, блин. Но, блин, отвечаю, щелочь была. Вот я даже не знал, что если пожарить соду, будет щелочь. Ну, короче, вот как-то так.